Брат, дорогие друзья, с вами Виталий Бонда. И у многих такая проблемка с Play Market. Эх, это такая проблемка, когда у вас есть интернет, но вы не можете зайти в Play Market. У многих такое было. Ну ладно, приступим. Для этого нам про суперпользователя понадобится и рут права. Вы можете у меня видео посмотреть, я скидывал. И все так же самое сделать. Но, ладно, я в описании ссылочку не буду скидывать, потому что я комменты пока пишу там маленькие такие и в комментариях если наберется больше 10 лайков э, не 5 если набирается больше 5 лайков я видео как взломать скр ну маркете я вам сейчас покажу ну ладно я следующем видео все покажу если наберется 5 лайков покажу как взломать еще покажу платные Э, ну, как бы лицензии надо, чтобы э, много очень снимать. И я еще вам покажу, как настроить эту программу. Ну ладно. Еще с не до этого. Э, приступим. Рут права и э, справа суперпользователя. Суперпользователя можете найти у меня видео. Ну что ж, приступим. Нам потребуется программа Root Explorer. Вы заходите. Сейчас подождите. Так, вы э, оказались в незнакомых папках э, и, и... гортаем вниз и нашли папочку Этикет. Вот она. Заходим и ищем папочку Хост. Вот. Зажимаете и нажимаете открыть в текстовом редакторе. У вас много будет чего нап э написано, но вы все не стираете, вы стираете то, что только что у вас займа написано, то, что э вот так написано, там, то -э написа ну, написал ваш телефон или Android -устро ну Android устройство лучше так уже скажу. Э -э то вы не стираете, только вот это оставляете и все. Потом вы нажимаете сюда «Сохранить изменения», Выходите и у вас будет еще раз такой же э, листочек, только будет написано хост хост бак. Вы его зажимаете и вот как видите удалить, Вы нажимаете удалить и все. Она удаляется. Выходите и у вас Play Market работает. Ну ладно. Вот, у меня такая же проблема была, я думал, что я снимал видео, но я его не снял, поэтому, извините, я вам хотел показать, что у меня тоже не работает, но не вышло, как видите, да, я хочу вам показать игру, которая набирает популярность, это игра, сейчас покажу... Прогружайся, прогружайся. Так. Вот. Свинка Пеппа на велосипеде. Нет, тут что что было. Ну ладно. Есть свинка Пеппа на велосипеде. Она занимает так 16 мегабайт. Немного, но... Э -э скорее, интересная игра. Да, тут еще и свинка Пеппа. Детские игры Пеппа в магазине Детские игры с Пеппой Ну а, Всем ну, вот <-пиф> спасибо за просмотр Ставьте лайки Подписывайтесь на мой канал Всем удачи До новых встреч Если видео наберет 5 лайков я вот честно вам обещаю, что сниму видео, как взломать SKR Recorder Pro. Просто, вы если в премаркете скачаете бесплатно, то у вас запись будет 3-2 минуты. Ну, 2 минуты 60 секунд, не, 50, 3 минуты 50, ну, я уже не помню. Я просто взломал программку, она не взламывается никакими программами. Я знаю один секретик маленький. Она не взумает не взломается через Люски Патчер и Фредди. <связать> э -э <связать> ее нельзя взломать. Ну, только я знаю, как ее взломать надо. <связать> да. Ну и поэтому э -э Я вам покажу. Если наберется 5 лайков. Обещаю. В секунду наберется я сразу же скину видео и еще ну расскажу как не пользоваться и все такое как вы помните я обещал в том видео что что эм... Ну покажу, какие программки лучше всего скажут Но будем искать Но, как видите, у меня с интернетом немножко плохо Поэтому, ну, вы не видите, я вам не показываю У меня интернет очень что-то плохой стал Я постараюсь э, это изменить Ну ладно Всем спасибо за просмотр Подписывайтесь э, на мой канал Всем удачи, до новых встреч Хороших вам каникул Пока